Он всегда играл дурачка. Но в реальной жизни Роуэн Аткинсон – один из самых умных и богатых актеров в мире. Мало кто знает, что он окончил Оксфордский университет и обладает выдающимся интеллектом. Мировую славу Аткинсону принес мистер Бин, молчаливый, неуклюжий герой, которого обожают миллионы. Всего было снято лишь 14 эпизодов оригинального сериала, но этого хватило, чтобы персонаж стал культурным символом и навсегда вошел в историю поп-культуры. За этим образом скрывается человек, построивший настоящую империю. Состояние Роуэна Аткинсона оценивается примерно в $200 миллионов. Он превратил простую идею, комедию без слов, в глобальный бренд. Но и это еще не все. Аткинсон – один из самых страстных автолюбителей среди знаменитостей. В его коллекции были редчайшие и безумно дорогие автомобили, включая легендарный Макларен F1. Он дважды попадал на нем в аварии, но позже продал машину почти за $12 миллионов. У Роуэна Аткинсона один из самых высоких IQ среди знаменитостей, около 178. Он может выглядеть простаком на экране, но в реальной жизни это человек с блестящим умом, который доказал: иногда самые умные люди играют самых глупых.